Всем привет, меня зовут Алиса, и это влог на моем канале. И мы едем... Не успели мы отъехать, как я иду домой за еще одним пледом. Кстати, оцените мой лук на сегодня. Лук, чеснок, так сказать. Ладно, буду уже снимать, когда мы туда приедем. Вообще, куда мы едем? Мы едем в поход на Горьковское море вместе с мамиными друзьями. Там будут палатки, костер, гитар, все как надо должно быть. Я думаю, вам будет интересно. И, наконец-то, я снимаю своего любимого брата вообще. Он, конечно, против съемки. В общем, мы приехали. Вы посмотрите, какая красота. Так, палаточку мы поставили. Обзор нашей палаточки. Сейчас я сниму его. Тут заходим, проходим. Здесь у нас две комнаты. Вот это вторая, там мы спим. Вот так вот ее открыть можно. И вот здесь мы будем спать. Кайф, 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 кайф. Кайф, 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 кайф. А мы идем купаться. Антон, хозяюшка, моет овощи. А ты скажи, как тебя зовут, и расскажи про свой пупыт. И он очень интересный. Он днем такой, да, а ночью... А ночью он становится белый. Ага. Но он на вот электрическом свете не работает, он не меняет. Он только при солнце вот так меняет цвета. Да. В общем, вечером мы посмотрим, как он изменится. Ну, крутой попыт, я завидую. Обед Антона. Ну, если он сказал, что не хочет снимать в моем влоге, это зачем ты это сказал? У нас тут компания. Я просто, Вот такая. У нас начался дождь. Я сижу в палатке просто нашей. Видимо, мы так и уснем в палатке, потому что дождик не кончается. Ну ладно. Ничего страшного. Дождь закончился, и мы идем на дискотеку. В общем, поход рули. Вот так сушат носки. Там не греет ни хрена. Дискотека. Не уже. Забирай меня скорей. А тебя видно будет, если Глеб, Александр. У нас тут даже крыса есть.
В общем-то, я каждый день пишу летом что-то в дневнике, поэтому здесь не исключение. Могу показать, как мы тут обустроились в нашей палатке. Мы уже все постелили. Сейчас я буду спать, я ушла пораньше, потому что что-то мне стало чуть-чуть скучно. Ну ничего страшного. Мы сегодня просто еще и рано встали, поэтому я думаю, завтра буду дольше тусить, так сказать. Ладно, спокойной ночи. Мы идем играть в волейбол. Я сейчас попытаюсь как-нибудь снять нашу игру. Вот у нас волейбольная сетка есть. И мы обычно играем прям командами, прям серьезно. Я ее, можно сказать, не умею играть. Ну ничего, вначале стеснялась, сейчас понимаю, что многие, как и я, тоже не умеют играть. Глеб. И Антон с нами тоже будет. Ну сейчас должны собраться люди, только нам должны дать мяч. Top dog by them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. Da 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 da. It's the one and only Eagle Double G. Мы, во-первых, сыграли очень много каток. И угадайте, что? Каток, блин. Я искупалась в одежде. Супер классно. Рекомендую. А еще мы в итоге выиграли со счетом 2-3. Кто молодец? Мы молодцы. Они такие мокрые. И Антон то, что он играл. Только он играл в другой команде, соответственно, проиграл. Ну, бывает, бывает. Я уже переоделась. Сейчас сухом. Сейчас будем лежать с Антоном. Шевелиться. Знаете, кто у него там? Вы, наверное, офигеете, но там у него крыса. Крыска Лариска. Вот моя Маська. У нас, в общем, тут у одних людей своя домашняя крыса. Она такая милая, такая классная. Его зимой. У нас еще такой вид красивый. Я всегда его снимаю. Мы играем в Уно. Вот с такой компанией. Привет! У нас тут снова пенная вечеринка, мыльная вечеринка. Алиса, Тут вся машина в пузырях. Да. Я Алиса. Ты была первый раз права, да? Да ничего страшного. Чтобы вы понимали, сейчас мы хотим это дерево срубить на дрова. И непонятно, куда оно упадет сейчас. Мойно. Все будет мясо.
Мы теперь решили эту корягу Я боюсь хотим. даже до пальцев ай докасываться. Чего? На вибрации я даже боюсь до пальцев ай. Из-за чего? Для той жвачки. Ага. А, это же понятно, которая понятно. В общем, эту корягу убирают, чтобы машины нормально проезжали. Ой. У нас обед. И у Майи на обед. А вот и ужин подъехал. Мы сделали шашлыки. Я сижу тут с мамой. Сидим. Ночь пройдет, пройдет пора, ненастное солнце зайдет. Солнце зайдет, и попугай. И как только на тропинке, и как только на дорожке тосковал по тебе минуты расстояния, ты возвращалась ко мне сквозь сны расстояния. Но несмотря ни на что, пришла судьбу любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. 3 часа будет идти салют, да? Да. Конечно. Что, уже готовишься? Вообще, да. Сейчас мы будем запускать салют, и у нас еще, кажется, здесь есть. Не видно. Так здесь футбол не смотрели? А, это так футбол смотрели? Да. А, ничего себе. Понятно. Тополиный пух, жара, июнь, ночи такие звездные, и что первый поцелуй. Вот и закончился мой влог, и если он вам понравился, то я очень рада. А на этот момент я говорю вам пока.